Повертаємося у студію громадського. В нас на сьогодні є останній гість це Олег Друзь, головний психіатр Міністерства оборони, начальник клініки психіатрії головного військово-медичного клінічного центру. Правильно нічого я не переплутала. Вечір Доброго Говорили вечора вам. Говорили ми перед ефіром про те, що розслаблятися. Пану Олегу допомагає пісня всім відома, яку придумали харківські фанати. Говорили ми про це в контексті того, що Володимиру Путіну сьогодні 62 роки, і думаю, багато хто його цією піснею вітає. Всі ми знаємо про яку пісню йдеться. Але на кінець у нас буде також музична пауза, присвячена дню народження Володимира Путіну. Іншу пісню будемо насправді слухати. Дочекайтеся, але говоримо насправді про дуже серйозні речі, про психіатрі. Про психіатричну, не психологічну, а саме психіатричну допомогу нашим військовим, нашим бійцям, які повертаються із зони бойових дій, і як пан Олег сказав, є такі, яких не можна, на жаль, відправляти назад. Наскільки вони ну, псих, психічно постраждали від того, що вони там побачили і що пережили? Скільки вас зараз таких людей лікується і який відсоток з них не може повернутися до, до війни і взагалі до нормального життя поки що не може повернутися? Ну, прежде всего хотелось бы отметить, что на сегодняшний день актуальная проблема это посттравматические стрессовые расстройства. Э -э те военнослужащие, которые принимают участие в боевых действиях, они прямо или опосредованно подвергаются стрессу. И изначально они подвергаются острой стрессовой реакции, и эту стрессовую реакцию Каждый военнослужащий переживает по-своему. По кто-то в более легкой степени, кто-то в более тяжелой степени. Но поскольку ведется бой, то там э, срабатывает инстинкт самосохранения военнослужащего любого. То есть борьба идет за выживание, за жизнь. И наступ, когда наступает такой момент, когда командир говорит, ребята, вы свою задачу сделали, вам предоставляется отпуск кому там на 10 суток, кому на неделю, кому на трое суток, неважно. И поскольку боевые действия ведутся, слава богу, не на всей территории Украины, а только в отдельной части, то за несколько часов такие военнослужащие выезжают из зоны АТО и попадают совершенно в другой мир. В мир, где все спокойно, где люди нормально ходят по улицам, где ездят нормальные машины, где ходят в школу, ходят в институты, в магазины работают и все остальное. То есть мировая цивилизация. Нету ни взрывов, нету ни паники, все ходят мирным образом. Угу. И в этот момент времени. Психологии любого человека, который, скажем так, побывал в боевых действиях, идет срыв, скажем так, динамического их стереотипа. И они не могут резко приспособиться, перевести себя, свой дух, свою психологию на мирные рельсы. И они волей-неволей пытаются, когда они попадают там в круг семьи, в круг знакомых, они пытаются вопросы обыденной жизни решать военным образом. Я. То есть они выделяются из коллектива тем, что малейшие какие-то для нас незначащие звуки, тембр голоса, какие-то поступки для них являются значительным и очень значительным раздражителем. Поэтому они или пытаются уединиться. Или пытаются резко возбуждаться, или пытаются куда-то убежать от каких-то событий, для того, чтобы, не, не, сам, чтобы себя не раздражать. И в итоге у них нарушается сон, они становятся вспыльчивыми. Любая информация, которая протекает там, из газет, из интернета телевизору, для них это тоже чрезмерный стресс. Такие пациенты, ну, у нас есть, конечно, на сегодняшний день статистика, но она еще, скажем так, очень такая поверхностная, потому что продолжают все-таки еще вестись боевые действия, и надо время для того, чтобы мы имели более достоверные данные. Но скажу уже на сегодняшний день, что 80% тех военнослужащих, которые вернулись в отпуска, они тем или иным способом, но предъявляли жалобы психиатрам. То есть в них, у них были обнаружены психосоматические отклонения разной степени тяжести. Естественно, они попадают к нам в поле зрения, они попадают в поле зрения к психологам, врачам-терапевтам, гастроэнтерологам, кардиологам, ну, кто раненый, конечно, попадают в поле зрения хирургов. И таким образом формируется определенный контингент людей, которым необходимо оказывать медицинскую помощь. Поскольку это, э, скажем так, было э, внезапное такое вот мероприятие, никто не ожидал войны. Мероприятие. Да, ну в кавычках. И началось массовое поступление военнослужащих, в том числе с психической патологией. На сегодняшний день Министерство обороны совместно с Министерством здравоохранения разрабатывают тактику по оказанию именно психиатрической помощи таким военнослужащим. Расширяется штат психиатрической службы в Министерстве обороны. Расширяется сфера взаимодействия между Министерством обороны и э, психиатрами из Министерства здравоохранения. Формируются дополнительные э, отделения, дополнительные клиники, разворачиваются дополнительные койки для того, чтобы таким больным оказывать помощь. Казалось, что у вас сейчас 350 э, хворых. На сегодняшний день действительно... Э, Каждый день идут поступления, и отделения Министерства обороны они переполнены. Соответственно, для того чтобы оказывать адекватную специализированную помощь, мы привлекаем гражданское здравоохранение, то есть психиатрические заведения, лечебные областных центров. Есть выездные группы психиатров, которые также помогают. Есть выездные На в АТО, в АТО? нет, которые помогают госпиталям. Ага, госпиталям. Вот. То есть тем военнослужащим, которые выведены из зоны АТО. Есть выездные группы психотерапевтов, которые также очень помогают. Также психологи работают. Ага. Очень важный вопрос, который касается реабилитации этих военнослужащих, которая должна проводиться. Уже после того, когда мы оказали курс лечения, когда мы купировали острый период заболевания, я имею в виду острую стрессовую реакцию, во многих, где-то процентов 30 военнослужащих, они потом имеют посттравматические стрессовые расстройства. Это такое расстройство, которое не проходит за один месяц. Оно и может, просто так не проходит. Просто так оно по-любому не проходит. Это такое заболевание, которое у каждого человека по времени проходит. Оно лечится, конечно, но по временным параметрам нельзя сказать, у кого за сколько оно может пройти. Есть литературные данные, когда длится это расстройство и 30 лет и не проходит. Бывает такое, что после каких-то серьезных боев, как під и под був был, где было так много людей, поступает много пациентов, так, много военных. То есть есть такое, что вот, был бой, и сразу є есть болезнь. Ну, мы с этим сталкиваемся и сталкивались практически каждый день. Потому что те пациенты, которые не могут вести боевые действия, их сразу эвакуируют из зоны АТО и они поступают на этапы медицинской эвакуации и естественно потом этих всех военнослужащих их распределяют по клиникам, по госпиталям, по военно-медицинским центрам, где им оказывается помощь. Дальше, когда проводят, ну, провели мы курс лечения, сразу же проводится военно-врачебная комиссия, где мы определяем может этот военнослужащий нести службу или же надо ему предоставить отпуск по заболеванию или же его надо увольнять из вооружённых сил. Сколько таких людей ви зараз же знаєте, які не можуть більше служити в не Кидна може повернутися в армію. Значить, я затрудняю сейчас говорить об абсолютных каких-то цифрах. Угу. Я скажу приблизительно, что процентов 40 из тех, которые прошли курс лечения, они... То, -то есть из 350 могут... людей, которые сейчас вас Ну, 350 это на сегодняшний день. На самом деле их намного больше. Ага. Их больше, чем полторы тысячи. Таких уже военнослужащих, которые прошли через С них 40% клиники. не может повернуться? 40% мы им, мы им даем отпуск по болезни, для того, чтобы они продолжили амбулаторно, находясь в домашних условиях, курс лечения, который мы им расписали. Потом они возвращаются к нам на повторное обследование, и там мы уже конкретно, окончательно принимаем решение. Сможет этот человек продолжать службу или нет? Я розумію, що це, мабуть, буде складне питання, але як, ідучи на війну, себе вберегти від цих наслідків психо психотравматичних, що треба робити? Як... Звичайно, що до війни підготуватися не можна, це абсолютно точно від... ну, зрозуміло, але якось мінімізувати. Діло в тому, що тут можна привести примір із історії, Допустим, беремо війну в Афганістані. Да? Ни один военнослужащий э, не ехал в зону боевых действий, если он не проходил курс молодого бойца, если он не проходил специальную подготовку. Такая подготовка проводилась на границе, на южной границе Советского Союза полгода. И только потом военнослужащих отправляли в Афганистан. Это было при Союзе. На сегодняшний день... Э, их призвали там, на 10 дней, вот, потом срок продлили до 30 дней, и они пару раз его взяли в руки автомат и поехали в зону АТО. Никто не предвидел, что будут такого масштаба боевые действия. Поэтому элемент вот этой вот неожиданности и элемент, скажем так, того, что вся страна не, не была готова к ведению любой войны с кем бы то ни было, вот, где-то, может быть, сначала врасплох. И те молодые люди, которые, может быть, никогда не служили в армии в силу своего возраста, им дали в руки автоматы, и они поехали. И с автоматами они воевали против градов, против артиллерийских снарядов знаешь, и, что, наверное, и так далее. Многі це із розказів, многі, навіть противника, живу силу противника, они не видели. І за того, що постійно були під обстрілом. Що найважче для ваших пацієнтів, це не знаю, втрата друзів, втрата побратимів, це для них був найбільший стрес. Чи те, що вони самі, ми знаємо, що дуже багато є поранених, де люди залишились без рук, без ніг так? Что я наибольшим стрессом там? для ваших ну, Я скажу в динамике. Дело в том, что когда я был в Днепропетровске в госпитале, там, где э, производилась первичная сортировка, скажем так, uh -huh. пострадавших и хирургического профиля, и терапевтического, и там распределяли этих военнослужащих уже по госпиталям, то э, на первичном этапе э, военнослужащие, которые получили ранения, они э, первые двое-трое суток после прибытия из зоны, из зоны АТО, они рвались обратно, потому что там остались их друзья. Живые, там многие, скажем так, поскольку они призывались из, из одного населенного пункта, они дорожили там друг другом. Да? Угу. И кто погиб, они об этом очень сильно переживали. Со временем, если перенесемся уже в госпиталь в Киев, да, здесь люди, которые проходят э, курс лечения, они уже немножко под другим углом это все оценивают, и многие из них говорят, что э, мы хотим туда вернуться, но дайте нам нормальное вооружение, чтобы мы могли адекватно отвечать. То есть у людей нет чувства страха. У людей нет чувства... Это теж травма на самом деле. Ну, скажем так, э, э, когда есть такие травмы, что люди к нам поступают, они вообще не могут ни разговаривать, ни кушать, ни пить самостоятельно. Понимаете? И нам приходится с ними заново учить чуть ли не букварь по буквам. И таких людей, их много. Они однозначно уже служить не могут в силу своего состояния. Я говорю про те расстройства, когда человек пережил острую реакцию на стресс и начинает потихоньку восстанавливаться. Ни один, я не слышал, по крайней мере, такого, чтобы мне сказали, что я боюсь. Может быть, единицы, я даже не беру это в учет, но в основном люди, они чувствуют, что они где-то, может быть, были немножко там брошенными такие фразы звучат. Нас бросили, нам не дали адекватно оказать, скажем так, э, ответ, нам не дали, э, запретили нам идти в атаку, когда мы хотели этого делать. И много других всяких обстоятельств, которые витают между ними в разговорах и так дальше. Но у них у всех объединяет такая есть черта, что они хотят достичь правды. Они хотят воевать. Они хотят воевать не за там, своих, может быть, себя, там, за своих родственников. Они хотят воевать за правду. Потому что правда, она идет на первом месте. Дальше идет на втором месте. Это сохранить семью, их жизни, там, своих близких и родственников. Ну, первым, э, сберегти свое життя не, не стоит. Не стоит. Они уже почувствовали запах смерти, и у них этот инстинкт ушел уже куда-то на, куда на какой-то третий или четвертый план. У них нет чувства такого страха погибнуть. И это плохо, что они как бы, в разливе в этом плане. Приведу такой пример. Вывели 10 человек, группу. Я не буду называть из какой-то воинской части, но они в боях, они сплотились. И получается так, что двоих э, военнослужащих ранили им проводили операцию. Вот. И все остальные они договорились таким образом, что они дождутся, пока те станут в строй и не вернутся вместе. Понимаете, в чем дело? И объяснить ихние поступки было ну, сначала очень сложно. Но с другой стороны, когда... Э, чувствуя такую поддержку, плечо своего товарища, у них выздоровление наступало гораздо быстрее. И они потом все вместе, они всеми фибрами своей души старались вернуться опять туда, где находятся их товарищи, в зону АТО. Это тоже психологический какой-то Можно называть по-разному. Но вы считаете, что это психологический Дело том, что розлад. когда ведется война, реальная война. То оценивается человек не по состоянию его здоровья, а по состоянию боевой готовности. Да, в каждого человека есть какие-то, может быть, скрытые или явные заболевания, да, но они не мешают ему выполнять свои служебные обязанности. И на первом плане идет вот этот вот так называемый патриотизм. Скажите, че не доречно было бы, чтобы психолог был Не знаю, прикріплений при кожній бригаді, хоча б, щоб на місці психологи могли надавати допомогу. Тому що я особисто була багато разів зовні в АТО і жодного разу там не бачила такого. Навіть більше того, не бачила психологів на якихось фільтраційних пунктах, де люди, які залишились без власних там домівок і так далі. приезжали з зоны обстрела, были в абсолютно состоянии неадекватном, но никто им не помогал, там где там на паркане был вывешенный телефон психолога, вы можете позвонить. Но я сомневаюсь, что люди в таком состоянии набирают телефон и звонят. Я с вами вполне согласен, но хочу сказать следующее, что до начала ведения боевых действий, вот, берем Министерство обороны. Оно тщательным образом сокращалась на протяжении многих лет. И э, те же самые должности военных психологов, вот, они просто были утилизированы. Их просто не стало. И, но военнослужащие, офицеры, которые имеют психологическое образование, они есть. Вот, выпускались такие военнослужащие в соответственных э, заведениях. И сейчас разрабатывается доктрина, доктрина вот, она уже разработана, что в войсковом звене будут и психологи, и психотерапевты, и психиатры. Это уже... Это, что, это при каждой бригаде будет Это будет не то, что при... Да, можно сказать, что так. Дело в том, что те учебные центры, которые готовят военнослужащих которые потом пойдут в зону АТО, и там тоже уже введены психологи и психотерапевты и психиатры по всей Украине. В том числе и мы, мы сможем уже на уровне войскового звена оказывать медицинскую помощь психиатрическую. Разработан новый штат не только по психиатрии, но и по психологам тоже. Дуже дякую вам, дякую, що роз'яснили. Насправді дуже нелегка тема, така психіатрична, навіть не психологічна, а психіатрична допомога нашим військовим. Думаю, допомоги потребуємо ми всі. Тобто, я маю на увазі ті, хто їздить в зону АТО. Я теж відчуваю часом якісь стреси сама. Від коли повертаюся. Чесно признаюся, мої колеги теж це відчувають важко і волонтерам. Тобто, є такі насправді речі, от волонтери, так здавалося, бі... возять возять, потім встають самі бійцями. так Чи, там Читать, ну то есть от, от все воно на психологическом уровне на самом деле работает. Журналисты, которые ездят, потом почему-то не могут не Це Это тоже, якийсь какой-то психологический стресс. Как это объяснить? Это состояние души. <laughs> состояние Дело в том, души. что у нас э, в госпитале очень много есть волонтеров, которые приходят не только к нам в клинику, они ходят особенно травматология, хирургические отделения. но я беру говорю о нас. есть очень э, много волонтеров, но есть некоторые из них, которые всей душой нам помогают. И благодаря э, скажем так вот этому волонтерскому движению mm -hmm. те же самые пациенты вот, они чувствуют тепло, что они действительно не забыты, о них заботятся. Вот к нам приходят психологи после своей работы основной. Они приходят, они занимаются прямо в отделениях. Это психологи-волонтеры? Раз... Конечно, работают с, с нашими пациентами, помогают им и словом, и делом, стараются сделать так, чтобы они выговорили из себя вот этот вот этот стресс, который в них там накипел. Многие помогают в материальном плане, в плане там ремонта. В плане э, там и вещи, и продукты и так дальше. То есть э, приходят волонтеры, которые приносят нам рисунки с детских садиков, мы их вывешиваем аккуратненько на стенах, чтобы э, пациенты это все видели. Вот. И э, уже даже при виде рисунка, который нарисовал ребенок 4-5 лет, Уже срабатывает какое-то чувство такого спокойства. Угу. Дуже дякую вам. Отже, Олег Друзь був в нас, головний психіатр Міністерства оборони.